Ему не нравится мой новый цвет волос. Ему не нравится, как я смеюсь. Не нравится ему, что я не злюсь, когда он повышает на меня свой голос. Ему не нравлюсь я. И все, что до меня, а все, что будет, чудится прекрасно. Но без меня. А вот со мной напрасным. Как ставить елку в середине сентября? Ему не нравится мой из-под лобья взгляд, когда фривольно он бросит шутку наперекор смыслу и рассудку, каким-то дамам выстроившись в ряд. Но он все время где-то рядом, не оставляя моих слез без своего плеча, фривольно и бросает шутки сгоряча, при этом провожает меня взглядом. Ему не нравятся мои друзья, в глазах которых он дурак, и в голове его всегда бардак. «Ты мне не нравишься», — сказал он мне, любя.